साक्षाद हरितेन समस्त शास्त्रैः रुक्तस्तथा भवत एव साध्भिः किन्तु प्रभुर्जा प्रिय एव तस्य वन्दे गुरुश्री चरणारविन्दम् वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। संकर्षणकारणतयसायि गर्भोदशायि च पायब्धिशायि शेषस्त्यजशांशकला सन्नित्यानन्दैक्यरामो शरणं ममस्तु। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिसे नमः। भुजे वेणु शिरसि शिखि पिच्छं कोटितटे दुकुलां नेत्रान्ते सहचर कटाक्षं विदधते सदा श्रीमद्वृन्दावन वसति लीला परिचय जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधो जगतपते गोपेश गोपिकाकांत राधाकांत नमस्तुते। वंदे नंद ब्रजस्त्रीणां पादरेणुमभीक्ष्णश यासां हरिकथागीतं पुनाति भुवनत्रयम् भक्ताभिहीन अपराधलक्षै क्षिप्ताश्च कामादि तरंगमध्ये कृपामयी त्वां शरणं प्रपन्ना वृन्दे नुमस्ते चरणारविन्दम्। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर
Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ramu Hare Ramu Rama Rama Hare Hare. At first, I pay my innumerable prostrated obeisances to the lotus feet of my most revered Gurudeva, Nityalila Pravishto Vishnupad Ashtattar Shatasi Simad Bhakti Daita Madhava Goswami Maharaj, the absolute counterpart of Supreme Lord Sri Krishna and His grace incarnate. I pray for His causeless mercy to give me strength to sing the glories of Supreme Lord Sri Krishna and His personal associates, to purify my mind and to get exclusive devotion to Supreme Lord Sri Krishna. I pay my innumerable prostrated obeisances to the lotus feet of the most revered Shiksha Gurus and pray for their causeless mercy to give me capability to sing the glories of Supreme Lord Sri Krishna and His entourage, to purify my mind and to get exclusive one-pointed devotion to Supreme Lord Sri Krishna. I pay my due respects to all who are present here. In India, when we stay in one place, in the night we go through Srimad Bhagavatam 10th canto, I think 14th chapter, about Brahma's prayers to Supreme Lord Sri Krishna. It takes complete 1 month. But without any interpretation, I get full 1 hour or some more time in to speak about this. But here we shall stay up to 5th. On the 6th, we shall leave this place, so time is too short. It is not possible to read the prayer of Brahma to Sri Krishna elaborately, to read and to explain. So I shall remember some important points. One thing I want to submit to you. Yesterday you have heard Brahma prayed the pastimes of not knowing Sri Krishna by his own caliber, by his own wisdom and caliber, who had span of life which he cannot imagine. He may say he is immortal. We cannot count his span of life.
With that experience, he could not know Supreme Lord Sri Krishna. By playing these pastimes, drama, he taught us no human being by their own effort and wisdom cannot know Sri Krishna, the ultimate reality, Supreme Lord. The knowledge of Sambandha Vida Prayojan in every scriptures, in every teachings of great saints, these three subject matters are discussed. Sambandha, Avidya, Prayojan. Sambandha, what does it mean? What I am. And my ultimate reality, who is my ultimate reality? What is my ultimate reality? And what relation I have got with him? And what is this world? And what relation I have got with this world and mutual relations between God, soul and the world. This is called Sambandha Gyan. Without the knowledge, we cannot start Avidya. Avidya means mode of worship, means method. We cannot adopt any method unless this Sambandha Gyan we can firmly determine. We have got firm knowledge of Sambandha Gyan. And Prayojan means ultimately what would be our highest objective. These three subject matters have been discussed in all scriptures and in the teachings of all great saints of the world. Now, in Chaitanya Charitamrita, Kaviraj Goswami has said in Madhya Lila, 19th chapter, you have to think about this. Vrindavanayam Rasikali Bhartang Karirupta Nija Shakti Mukta Sanchajya Vetanat Punasya Prabhu Vida Pragiva Loga Srishti. Krishna's esoteric pastimes in Vrindavan, outside it was not manifested. It was there but nobody could know. That pastimes of Radha Krishna, how Chaitanya Mahaprabhu had spread that through Rupa Goswami, he is saying, by imparting that knowledge to him, by infusing that knowledge to him, Rupa Goswami did not say anything by his own mental imagination. It has been infused by Lord Chaitanya Mahaprabhu. As Brahma, having the span of life of Diparardhakal, which no human being can count, he could not know about this Sambandha Vida Prayojan Gyan, about who am I, what is the ultimate object, and what relation I have got with him, what is this world, and the mutual relations of the ultimate reality, world, and the spirit soul. This knowledge of Sambandha Gyan, this knowledge of what form of worship we should do, what is the method to get the highest objective, and what is the highest objective, Prayojan. This knowledge was imparted to Brahma by Krishna. Brahma could not know by his years, but thousands of years after being born from the lotus navel of Vishnu Bhagavan. It was imparted. This thing we should understand. Otherwise, we will know, we cannot have this spiritual, devotional life. If we think that we can get it by our own material intellect and mentality,
And wisdom, we have learned nothing, we have understood nothing about spiritualism. That spiritualism, God's realization is imparted. The Sambardhagam Abhidhagan is imparted by reading scriptures. We cannot know by our intelligence, by our scriptural knowledge. This is imparted. Brahma, he is the creator of us. He could not know. He performed immense penance for thousands of years. Ultimately, Supreme Lord Sri Krishna gave him mantra and imparted this, who are you? You cannot know. I am giving that knowledge. And what is the method? That should be also imparted to you. So this devotional knowledge, if you cannot get this, we cannot get progress in spiritual and devotional life actually. В Индии, когда мы находимся постоянно на одном и том же месте, в этот месяц, Пурушоттам, вечером мы читаем 14 главу 10 песни Шримад Бхагаваты, главу, которая состоит из молитв Шри Брахмы. И для того, чтобы все эти молитвы прочитать и объяснить, требуется целый месяц. Каждый день уделяется час на это. И в течение целого месяца эту главу можно закончить. Но только если нет необходимости ни в каком переводе. А здесь мы до 5 числа мы находимся здесь, до 6 числа. 6 числа мы уезжаем в другой город, поэтому для того, чтобы читать эту главу подробно, времени нет. Поэтому мы не будем вдаваться в подробности, а остановимся только на самых существенных моментах этих молитв Господа Брахмы. Мне хочется сказать вам, вчера, как мы слышали, что Брахма, он сыграл эту драму, он провел эту игру, показав, что даже он, обладающий опытом, копившимся на протяжении стольких лет, что вычислить их уже представляется сложным. Брахма, обладающий колоссальным опытом, он не смог узнать Шри Кришну, не смог понять положение Шри Кришны просто благодаря своему величайшему материальному опыту. Тем, что он сыграл такую игру, тем, что он провел такую драму, такой спектакль, он показал всем и каждому, что своим собственным знанием, своим собственным интеллектом, своими собственными усилиями никто не может обрести истинное знание высшей реальности. Это знание состоит из 3 слагающих. Это знание можно подразделить на 3 темы. Эти 3 темы прослеживаются повсюду в Ведах и учениях великих святых. Эти 3 темы — самбанда, абидея и прайоджана. Самбанда — это знание о том, кто такой я. Знание о том, какова высшая реальность. И знание о взаимосвязи. Как я связан с этой высшей реальностью. Что такое этот мир. Как этот мир связан с высшей реальностью. И как этот мир связан со мной. Знание об этих взаимосвязях — это самбанда гьян. Это основополагающее знание, не обладая которым мы не можем начать абидею. Абидея означает «как поклоняться», абидея означает «метод» или «путь». Покуда у нас нет твердого знания самбанды, знания этих основ, начать
путь, начать поклонение, прибегнуть к какому-либо средству мы не в состоянии. А прайоджана, третья составляющая этого знания, это высшая цель. Это цель, которую мы достигнем, если будем следовать абидее, будем следовать пути. В Чайтанья Чаритамрите, в 19 главе Мадья Лилы, Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами говорит такие слова. Я прошу вас очень серьезно задуматься над этими словами, над их смыслом. Он говорит в самом начале этой главы, в стихе «Бриндавани Ямраса Кейли Вартам». Игры Шри Кришны, высочайшие блаженные игры Всевышнего Господа во Вриндаване не были проявлены за пределами Вриндавана. Они проходили во Вриндаване, не были проявлены где-либо за пределами Вриндавана Дхамы. Каким образом Шри Кришна Чайтанья Махапрабху распространил весть об этих играх, знание об этих играх повсюду, за пределами Вриндавана? Он сделал это через Шрилу Рупу Госвами. Он сделал это через Рупу Госвами тем, что вложил в него это знание. Он вложил в него это знание. Все, что говорил Шри Рупа, он говорил на основе того, что было вложено в него Шри Кришна Чайтанья Махапрабху. Он не говорил ни слова, просто на основе своих умственных способностей или полагаясь на свое воображение. Это знание было вложено в него. Махапрабху вдохнул в него это знание. Также и Брахма. Брахма, обладающая продолжительностью жизни Дипарарда Кал, так она определяется на санскрите, продолжительностью, которую просто невозможно себе представить. Брахма, несмотря на такую продолжительность жизни, своими собственными усилиями, своим интеллектом этого знания Самбанды Абхидея Прайоджаны не обрел. В этом стихе Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами говорит, это знание Самбанды Абхидея Прайоджаны. Кто такой я, кто такой мир, какова высшая реальность, что связывает нас всех вместе, что связывает нас с высшей реальностью. Абхидея — путь, метод, Прайоджана — высшая цель, к которой мы приходим вслед этому пути. Это знание Брахма обрел, когда Кришна вложил в него это знание, вдохнул в него это знание. Мы должны понять, что это знание можно обрести только таким путем, и никак иначе. И тот, кто не понимает, что это знание можно обрести только через вдохновение, только когда это знание вкладывается в тебя свыше, тот, кто не понимает этого, он может не надеяться ни на какое продвижение в своей духовной жизни. У него не может быть духовной жизни. Духовность — это то, что вкладывается свыше. Ее никогда не достичь своим разумом, своими способностями, своими усилиями, своим интеллектом. Брахма в течение тысяч и тысяч лет совершал величайшие аскезы. И когда он снискал милость Шри Кришны, это знание Самбанды Абхидея Прайоджаны было вложено в него Кришной свыше. Ему была дана мантра. Кришна дал ему мантру, да, которая раскрыла ему это знание. Если не понимать того факта, что это знание должно прийти свыше и не может прийти никаким другим путем, ultimate reality. And with that realization, you can have feeling of the Supreme Lord. Then your life will be successful. Otherwise, useless, only going through theoretical aspect of the teaching. Мы должны серьезно задуматься над тем, что эта драгоценная человеческая жизнь, мы можем лишиться ее в любое мгновение. Мы не знаем, сколько нам осталось жить в этом теле. Мы должны понять, что то, к чему мы пришли своим собственным интеллектом,
или даже поверхностное знание Писаний, все это может помочь нам в том, чтобы получить осознание. Но это осознание, оно может быть только дано свыше, оно может быть только вложено в нас. Мы никаким образом этого осознания не можем достичь своими собственными усилиями. Никто, какими бы способностями он ни обладал, этого осознания достичь не может. Но любой может с легкостью обрести это осознание, если предается гуру парампаре, если передается преемственности наставников, по их милости, через этот канал, это осознание, как чувство, кто такой Господь, придет к нему, он обретет это чувство. А просто мы не должны увлекаться просто теоретическим изучением. Необходимо самопредание Садгуру, и это осознание оно придет. I shall try to remember some pithy sayings of Brahma in his prayers to Supreme Lord Sri Krishna. Important verses of his prayers to Supreme Lord Sri Krishna I shall try to remember. In his prayer, Brahma said, Jnane prayasam udavasya navante jivante sanmagaritam bhavadiya vartam sthane sthita sudhigadam tanuvang manovidye prayasa jita jita prasitta istrilakkam. It is very important. It has been mentioned as evidence in the dialogue between Raya Ramananda and Chaitanya Mahaprabhu in South India at Kobu, when Raya Ramananda and Chaitanya Mahaprabhu met there. At that time, very important discussion was made, but it will take much time. There, this evidence has been mentioned by Raya Ramananda. Raya Ramananda is giving the answer and Supreme Lord is putting the question. Generally we see the devotees, they put questions and Supreme Lord, he gives the answers. But here just the opposite. Of course it is written by Kaviraj Goswami, by Chaitanya Mahaprabhu's power, Raya Ramananda was giving the replies. Chaitanya Mahaprabhu is imparting the power. But externally we see Chaitanya Mahaprabhu is putting the question and Raya Ramananda is giving the answers. It is gradual development of theism. Our Guru Maharaj talked about this in Guwahati, Assam. I heard for 1 month on this subject. It is very important. There, Chaitanya Mahaprabhu asked Raya Ramananda, you should determine the highest objective, but with evidence. With evidence, you should determine what we have to get, the ultimate goal of life. Then he started from Varnashram Dharma, Sadharma Charane Vishnu Bhaktiyaya. And after that, when Chaitanya Mahaprabhu said, this is external, he said, Karmarpan. Chaitanya Mahaprabhu, with proof, he said that this is also external. I have come to give Shuddha Bhakti, pure devotion. It is not within that range. It is external. Karma Tyag, even the Gita's foremost preaching, Sarvadharman Parityajya Mamekam Saranam Braja, Aham Tam Sarvabhavekva Mokkishami, it is also external. Jnana Mishra Bhakti, Brahma Jnana, external. And Jnana Shuddha Bhakti, Raya Ramananda said, and gives this evidence
from Srimad Bhagavatam, Chaitanya Mahaprabhu, then accept and from this my teaching starts. It is very difficult to understand. By quickly if we say anything, you will not be able to understand. To make us understand, Guru Maharaj spoke about this for 1 month in Guwahati, Assam, now the capital of Assam in India. Still I remembered. Now, what is the significance of this sloka? Jnane prayasam udavasya namanteva jimanti sarmakritang bhavadiya bhartam sthane sthitatvadigatang tanuva manovidye prayasam jitadita prasitva istrilakam. You will get it here. Some of these slokas I shall discuss. Brahma, in his prayer to Purushottam, Supreme Lord Sri Krishna, is saying, by our own wisdom, we cannot know the ultimate reality. Never. That sort of endeavor and effort should be thrown to a great distance. Jnane prayasam udavasya. Namanteva, and we should take absolute shelter to Supreme Lord. We should bow down to Him, giving up our arrogance of wisdom. That sort of arrogance should be thrown to a distant place if anybody wants to know God. Jnane prayasam udavasya namanteva jivanti sanmukharitang bhavadiya vartam. He will live hearing about God, about Supreme Lord here, hearing about you, addressing Krishna. Brahma is saying, hearing about your name, forms, attributes, pastimes, etc., from a bona fide sadhu, from a sadhu who is your own person, who has got one-pointed exclusive devotion to you. From a bona fide sadhu, he should hear Krishna Katha. You understand? About Krishna, about you, living in such a state where you can get the association of bona fide sadhu. You should remain there. And hear about you from that bona fide sadhu. If you can hear, and that verse will enter into his heart and will regulate him. That transcendental words will enter through the eyes, through the ears, from his heart. And that words will regulate him, regulate his whole senses, everything, for the service of you. Then he is getting you by your grace. He is not taking any help. Sadhu, who is sadhu? Who has got one-pointed devotion to Sri Krishna. Who has got no other ulterior motive. He is one with Sri Krishna. By submitting to sadhu and by getting his teachings to control all the senses, those teachings will enter your heart and will control your whole senses for the service of Sri Krishna. Then I am unconquerable in the Brahmanda. Nobody can conquer me, but I shall be conquered by him. Now, here you see, the important point is, when Ramananda said, with this evidence from Srimad Bhagavatam, we should submit to a sadhu. Submission to a sadhu is actual submission to Sri Krishna. Sri Krishna, you are not seeing Sri Krishna. Who is Sri Krishna? You are seeing the deity. You make prostrate obeisance to him, but you move by your own whimsical ideas. Whether you are submitting Krishna, what is the proof? But if a sadhu, if a bona fide sadhu,
who is absolute counterpart of Supreme Lord Sri Krishna. If you come to him in his contact, and if you submit him, then that is the actual submission to Sri Krishna. He will control you. And his life is meant for the service of Sri Krishna. So unless one comes in contact with a bona fide sadhu, the teachings of my teachings will not start. You will not be able to enter into the transcendental realm abode of Sri Krishna. You cannot enter into that. Я постараюсь вспомнить самые важнейшие слова Брахмы из его молитвы, с которой он обратился к Шри Кришне. Молитва из 14 главы 10 песни Шримад Бхагаваты. И первый стих, о котором я хочу сказать, это «Гьяне праясу мудапаси намантаева». Это 3-й стих из этой главы. Это очень важная шлока. Эта шлока была приведена как свидетельство в беседе Рай Рамананды и Шри Кришны Чайтанья Махапрабху. Беседе, которая произошла на берегу Годавари в Кабуре, в Южной Индии. Когда Махапрабху во время своего паломничества в Южной Индии встретился с Рамананда Раем. В этой беседе Махапрабху он задает вопросы, Рай Рамананда отвечает. Как правило, мы видим, что преданные не обращаются с вопросами ко Всевышнему Господу. И Всевышний Господь дает ответы. Но здесь мы находим прямо противоположное. Махапрабху задает вопросы, Рай Рамананда дает ответы. Конечно же, Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами пишет, что это силой и могуществом Шри Чайтанья Махапрабху Рай Рамананда был способен ответить на его вопросы. Махапрабху вложил в него это понимание, эту способность ответить на его вопросы. Но внешне мы видим, что Махапрабху спрашивает, а Рай Рамананда отвечает. Это беседа Махапрабху и Рамананда Рая, в которой показано постепенное развитие теизма, постепенное развитие отношения к Богу, является основой всего учения Шри Чайтанья Махапрабху. Эта беседа настолько важна, что я помню, как мой Гуру Махарадж в Гуахати, теперешней столице штата Ассам в Индии, объяснял эту беседу нам в течение целого месяца, на протяжении целого месяца. Махапрабху обращается к Рамананде Раю с вопросом: пожалуйста, скажи, какова высшая цель жизни, высшая цель существования, и как ее достичь? Но только говори это, приводя свидетельства из истинных писаний. И тогда Рамананда Рай начал с Варнашрама Дхармы, исполняя свои предписанные обязанности, мы тем самым обретаем преданность Вишну. Махапрабху сказал, это поверхностно, иди дальше. Тогда Рай Рамананда сказал Карамарпон, Четкароши, Четашна Сият, Ядчуху, Сидада Сият. Предлагать плоды того, что ты делаешь, плоды исполнения своих предписанных обязанностей, предлагать их Кришне. Махапрабху сказал, это поверхностно. Я пришел для того, чтобы дать прему, для того, чтобы дать любовное служение Господу. Но я не считаю то, что ты говоришь, отвечающим моим целям. Затем Рай Рамананда сказал шлоку, которая считается высшей шлокой из Бхагавад-гиты, Сарвадармам Паритяджа, о том, чтобы отречься от исполнения своих предписанных обязанностей. Махапрабху сказал, что это внешнее. И затем Рай Рамананда сказал про Гьяна Мишра Бхакти, Брахмабхута Прасаннатма. Бхакти с примесью гьяны. Бхакти, которому предшествует осознание себя как духа, как духовного существа. Махапрабху сказал, что и это внешнее. И тогда Рай Рамананда он привел это свидетельство из Шримад Бхагаваты. Гене Праясу Мадапасья Намантаива.
стих, который говорит о гьяну шунья бхакти, бхакти свободную от всякой примеси гьяны. И тогда Махапрабху, он принял это. Эту беседу очень непросто понять. Недаром мой Гуру Махарадж, он провел целый месяц, объясняя в Гуахати эту беседу нам. Эти дни, эти объяснения Гуру Махараджа, они так все еще присутствуют в моей памяти. Смысл этого стиха такой. Кеме праяса мудапасья. Своими собственными интеллектуальными способностями нам никогда не получить представление о высшей реальности. Никакого представления о Кришне. Поэтому мы должны отбросить эти интеллектуальные попытки как можно дальше. Вместо этого мы должны наманта эйва, принять полное прибежище у Шри Кришны. Всякое высокомерие, всякая гордость своим знанием, своей способностью к мышлению, своим интеллектом должна быть отброшена на огромное расстояние, если мы хотим вообще познать Бога. Намантаева, тот, кто стремится к этому, должен принять полное прибежище у Него. И дживантисам мукаритам бхаватия вартма. Он должен жить, слушая о Тебе, Брахма говорит Кришне. Он должен жить, слушая о Тебе, о Твоем имени, о Твоем облике, о Твоих личностных чертах, о Твоих спутниках, о Твоей лиле. Но он должен слушать от подлинного садху, от подлинного святого. Подлинный садху — это тот, кого ты принял как своего, тот, у кого есть безраздельная преданность, обращенная к Шри Кришне. Безраздельный, беззаветный преданный Шри Кришне. Это истинный садху. От такого садху мы должны слушать Кришна Катху. Станеститах шритикатам тонуван манобхир. И мы должны станеститах, мы должны жить там, где у нас есть возможность получить общение с таким истинным садху. Мы должны оставаться в том месте, где у нас есть возможность общаться с таким садху и слушать от него Кришна Катху, то, что он говорит о тебе. И тогда эти слова войдут в наши уши, и они возьмут на себя контроль за всеми моими чувствами. Они будут регулировать всю мою деятельность. Садху — это тот, у кого есть безраздельная преданность, обращенная на Кришну и больше ни на кого. И когда мы предаемся садху, когда мы покоряемся садху, и мы получаем это знание от садху, получаем это учение садху, святого, это учение, оно будет контролировать наши чувства, занимая их в служении Кришне. И тогда джапрая шеичета чатопьяси тайстрилокким. Меня не может покорить, не может завоевать ничто в этих трех мирах. Но тот, кто поступает так, кто, предавшись садху, слушает от него Кришна Катху, тот, кем руководит Кришна Катха из садху, он может покорить меня. Да. В этом стихе говорится о самопредании садху, о том, чтобы предаться святому Вайшнаву. Самопредание садху — это истинное самопредание Кришне. Самопредание Кришне не является самопреданием. Да, кто такой Кришна? Что мы знаем о Кришне? Мы кланяемся Божеству, да, мы кланяемся святому образу Господа. После этого мы идем и продолжаем жить так, как хотим мы. Мы продолжаем жить со своими представлениями. Но если мы предаемся садху, то садху своими словами будет регулировать нашу жизнь, направить нашу жизнь в русло служения Господу. Садху — это тот, чья жизнь полностью предназначена для служения Господу, кто посвятил
все свои мысли, поступки и слова служения Господу. Слова такого садху, они могут управлять нами. А поэтому предаться садху, предаться святому Вайшнаву — это настоящее самопредание, а не просто самопредание Кришне. И с того момента, когда мы предаемся садху, в действительности начинается духовная жизнь. Покуда вы не предались садху, покуда этого не произошло, никакой прогресс, никакое продвижение начаться просто не может. Вся духовная жизнь, всякое служение Кришне начинается с момента самопредания святому садху. Without submission to bona fide sadhu, the original quality of a sadhu, in third canto of Srimad Bhagavatam, Kapil Bhagavan has said, Mai aranya bhavera bhaktin kurbanti yad Ram. This quality should be there. One-pointed devotion to Supreme Lord. He is one with Krishna. Krishna can give his knowledge himself. There is a difference between Krishna and the sadhu who has got one-pointed devotion, exclusively who has surrendered himself to Supreme Lord. He is one with Supreme Lord, in one sense. For that reason, when this Sharanagati, submission to sadhu, is stated by Raya Ramananda, Chaitanya Mahaprabhu has accepted this. Yes, from these my teachings have started. Before that, nothing. You cannot enter into that religion, transcendental religion. For that reason, this is a very salient point, fundamental point to understand. Now, if you do not submit to a bona fide sadhu, they will misguide you. Krishna, who is that? He is a superhuman being. He is a diplomat like that. Krishna within 3 dimensions, length, breadth and height, is limited. With our material intellect, we can say like this. But if you go to Vrindavan and travel Vrindavan, walk Vrindavan, do parikrama, circumambulation Vrindavan, if you go to Gokul Mahavan, you will see one landing stage is there in the bank of the Jamuna, is known as Brahmanda Ghat. Ghat means landing stage. To touch the water and to take ablution. Numerous devotees they go. Why Brahmanda Ghat is named? Why? Everybody goes there. When Krishna, in his child pastimes, little boy, whatever finds, he takes it in his mouth. Little boy will find. Krishna is playing that pastimes, he is eating earth in that earth. And all the cowherd boys, they go to Jashoda Mata, mother, mummy, your child is eating earth. He will have disease, he is eating earth. Then Jashoda Mata did not believe this. No, if his elder brothers say, then I shall believe. Then Baladev came. Is Krishna, Kanhaiya is eating earth? They are complaining? Yes. Mother, yes. Oh, he will have disease? He does not know it. Jashoda Mata immediately came there and asked the child, you have eaten earth? No, mother, I have not eaten earth. They are speaking lie. You open your mouth. Open your mouth. I shall beat you. Is it fit for beating? You've got no knowledge.
Then the child opens his mouth. And Jasoda Mata is seeing Brahmanda within that mouth. Whole universe. He is seeing himself, he is seeing herself, and other Nanda Maharaj, and mountain, and Jamuna, everything within this. She was astounded. Perhaps this child is possessed with evil spirit. Because Jasoda Mata never sees her child to be Parameshwar Bhagavan. If he sees child Parameshwar, Supreme Lord, then the sweet love will be gone. She is always thinking, he is a child, he has got no wisdom, nothing. I am to see this child, I am to bathe the child, I am to dress the child, everything I am to do. So he has got no knowledge. This he is not seeing. She is not seeing this child as Supreme Lord. So she is thinking he has got no knowledge. This child has got no knowledge, so he is eating earth. And he tries to beat the child. And the child opens the mouth, and she was seeing the whole Brahmanda within this stomach. How is it? So-called Jnani cannot understand. So small boy, and within that, all Brahmanda. This is the inconceivable power, which so-called Jnanis cannot understand. If you go there, they will puzzle you. So you have to go to a bona fide sadhu. Will speak the truth. Важнейшее качество садху Бхагаван Шри Капиладев описывает в третьей песне Шримад Бхагаваты, когда он говорит «Мои ананья бхавины» и так далее, в этом стихе. Саду — это тот, кто обладает безраздельной преданностью Шри Кришне. Безраздельная означает преданность, которая направлена на Него. То есть он не делит эту преданность больше ни на кого. Поэтому Саду и Кришна в каком-то смысле они являются одним. Потому что Саду, в нем есть только преданность Шри Кришне и больше ничего. Поэтому предаться Саду — это означает предаться Кришне. Просто предаться Кришне — это означает продолжать жить, как ты хочешь. И когда Рай Рамананда, он произнес этот стих «Гене праясу мадапаси намантеева», тогда Махапрабху принял его. Махапрабху сказал «Да». С этого начинается служение Кришне. В этом стихе ясно говорится о своем предании святому Вайшнаву. Махапрабху принял этот стих. И это очень существенный момент. Это очень важный момент. Потому что если я не покоряюсь садху, если я не предаюсь истинному Вайшнаву, то я буду обманывать себя и вводить в заблуждение других. Я буду говорить, кто такой Кришна? Кришна — это великий дипломат или великий политик. Я буду распространять ложь о Кришне. Я буду думать, Кришна, он же имеет три измерения. Есть три измерения. Длина, высота и ширина. Все предметы обладают тремя измерениями. Кришна, он также находится в этих трех измерениях. Как он может быть Всевышним Богом? Он ограничен. Но если вы отправитесь во врач, если вы будете совершать парикраму Святой Земли Браджа Мандал парикраму, вы можете прийти в Гакул Махаван, в один из лесов Браджа. И в Гакул Махаване вы увидите, есть Брахманда Гхат. Гхат означает спуск к воде. Брахманда Гхат — это спуск к воде. Спуск к воде для того, потому что все приходят туда и принимают там омовение. Принимают омовение в этом священном месте. Каждый приходит туда, множество людей. И все стремятся принять омовение там. А почему? С этим связана определенная лила Кришны.
Но маленькие дети, у них есть такое свойство. Все, что им попадается, они кладут в рот. Все, что они видят, они берут и кладут в рот и едят. Также и Кришна явил такую лилу, такую божественную игру, что он ел землю. Он ел землю, и другие его друзья пришли к Ешоде и пожаловались ей. А твой сын, ты ничего не знаешь. А твой сын, он ест землю. Он ест землю, он может заразиться и тяжело заболеть. Ешода не поверила. Вы говорите неправду, я не могу поверить, в то, что мой сын будет есть землю. Только если скажет его старший брат, тогда я могу каким-то образом поверить в эти слова. Тогда пришел Баладев. И Ешода спросила его: Баладев, правда ли то, что Кришна, он ел землю? Баладев сказал: да. Он ел землю, и он может заразиться, да, и он может тяжело заболеть. Пожалуйста, посмотри за этим, побеспокойся об этом. Немедленно Ешода побежала туда, где был Кришна. Она сказала: Кришна, почему ты ешь землю? Он сказал: нет, я землю не ел. Открой свой рот, я проверю. Если ты не откроешь свой рот, я побью тебя. Открой свой рот. Тогда Кришна открыл свой рот. И во рту у Кришны Ешода, она увидела Брахманду, то есть она увидела всю Вселенную. И в этой Вселенной она увидела саму себя. Увидела Нанда Махараджу, увидела Ямону, увидела Бриндаван. Все, что есть во Вселенной, она увидела в животе у Кришны, через его рот. Она была поражена. Что это? Это, наверное, какие-то злые духи одолевают этого мальчика. Так она подумала. Она подумала так, потому что она никогда не видит Кришну как Бхагавана, как Всевышнего Господа. Если она увидела бы Кришну как Бхагавана, как Верховную Личность Бога, то это сладкая любовь, родительская любовь, которую она испытывает к Нему, в которой она служит Ему, эта любовь бы исчезла. Она беспокоится о нем, как о своем сыне. Она думает, этого мальчика нет никакого знания, он ничего не знает. За ним надо следить. Если он что-то делает не так, его надо наказать. Если приходит это знание о величии и могуществе Кришны, такое отношение, такое сладкое и нежное отношение к Кришне, оно немедленно пройдет. Поэтому Ешода, у нее нет даже и мысли о том, что Кришна — это Бог. Она подумала, он съел землю, надо проверить это, надо наказать его, если он этим занимается. И во рту у него она увидела всю Вселенную. Как это возможно? Так называемые гьяни, которые обладают так называемым знанием, понять этого не в состоянии. Это непостижимое могущество Всевышнего Господа. Гьяни объяснить этого не могут. Поэтому мы должны идти к садху и предаться садху, потому что только от садху можем получить истинное представление о Кришне. Now it is recorded, all the devotees throughout the year, hundreds and thousands of devotees, they go there to bow down, to take ablution on that Brahmanda Ghat, and they take the earth. We also eat. When we go there, we also take the earth and eat. Everybody. It is recorded there. Is there fictitious? Everything is there. Now, so-called Gyani, if you go to them, they will say the Krishna in three dimensions, length, breadth and height, a small boy. How he can be ultimate cause? Being a small boy, he is the cause of all causes. You cannot understand. We are seeing limitation, but in the limitation he is unlimited. So-called Gyani cannot conceive this. You will find another pastimes there. If you go, Brajamandala, you should perform Brajamandala Parikrama, circumference, then you can understand this. You can see personally these places. And gopis,
milk women, milkmaids, they complain to Yashoda Devi, your son, Kanhaiya, is very naughty and mischievous. He has got with him another many coward boys. When we slept in the night, we sleep in the night, they come at the dead of night. We keep the lamp lighted so that no thief can enter. But that your naughty boy, in the midnight entering our house, extinguish that lamp, and steal everything, yogurt, butter, etc. What is this? They can say, we require this, we can give. They come and they steal. Then Yashoda Mata is very much worried. What is this? She called, Krishna, you come here. We have done this. We have gone to the houses of the gopis to steal yogurt and butter. No, they are speaking lie. And by seeing the face, Yashoda could not understand. This such a sadhu, saintly, very mild temperament son can do this. She could not believe this. What they are complaining? And this Kanhaiya is saying they are speaking lie. Kanhaiya is not a person. He can speak lie. What is the matter? She could not understand. And all the gopis, milkmen, they complained to Nanda Maharaj. Your son, you keep your son. You should attend to your son very carefully. Every night they go. There are many coward boys, little boys. They are doing nuisance in our house. And when we sleep, they come and they steal all these things. What is this matter? If they want, they can ask, then we can give. Then Nanda Maharaj, Kanhaiya, you have done this. No father, no papa, what we say? Papa, I have not done this. They are speaking lie. Then Nanda Maharaj was astonished, what is the matter? But one day, Yashoda Mata personally has seen this. This matter I shall say later on. Тысячи и тысячи людей приходят к Брахманда-Гхату. Тысячи и тысячи преданных. Они приходят в это место, где произошла эта лила. Когда Кришна ел землю, а мать Ишода увидела у него во рту целую вселенную. Они приходят туда и принимают там омовение, и сами едят землю с этого места. И мы тоже, когда приходим туда, мы также берем землю с этого места и едим. А все это записано, все это запечатлено, даже точное место этого известно. Так что это не выдумка, это не просто плод чего-то воображения. А так называемые гьяни, если вы спросите их о Кришне, они будут говорить, что Кришна, у него есть три измерения. У него есть длина, у него есть ширина, и у него есть высота. И поэтому он всего лишь маленький мальчик. Как он может быть причиной всех причин? Маленький мальчик, это абсурдно, что маленький мальчик является причиной всех причин. Так скажут вам так называемые гьяни, обладающие так называемым знанием. Но эти ограничения — это то, что видим мы. Но внутри этих ограничений он безграничен. Вы сможете понять это, если вы совершите браджа-мандала парикраму. Если вы обойдете, совершите эту парикраму браджа в обществе истинного вайшнава, вы сможете это понять. Есть еще одна лила. Гопи,
жены пастухов Браджа, молочницы Браджа, пришли к Ешоде с жалобой. Они стали жаловаться ей. Ешода, ты должна побеспокоиться о своем сыне, кем он растет. Каждую ночь он приходит в наши дома. Глубоко ночью, темной ночью он приходит в наши дома вместе со своими друзьями, со своими сверстниками. Каждую ночь, каждый вечер мы зажигаем лампу, мы зажигаем светильник, да, чтобы в доме было светло и чтобы никакой вор не мог туда пробраться. Но Кришна, он прокрадывается в наш дом в сопровождении своих соучастников. И он гасит эту лампу. И после этого он ворует все, что у нас есть. Ворует йогурт, ворует сливки, ворует ги, топленое масло. Он ворует все. Но мы могли дать ему это сами. Зачем воровать? Если ему надо, он пришел бы, попросил, вы дали ему это сами. Но он ворует, посмотри, кем он растет. Ешода приходит беспокойство. Кришна, подойди сюда. Ты делал это? Ты воровал? Зачем ты это делал? А Кришна смотрит ей в лицо и отвечает. Я ни в чем не виноват. Лицо Кришны, она видит это святое лицо. Это такое ясное лицо, да, такого послушного и хорошего сына. Она не может понять, а как такой мальчик, как он может чего-то воровать? Откуда в нем это? Она не может поверить, потому что говорят другие гопи. Гопы, пастухи Браджа, они приходят к Нанда Махараджу и говорят: Нанда, ты должен побеспокоиться о своем сыне. Если ты не позаботишься о нем, неизвестно, кем он вырастет. А в чем дело? Твой сын, он приходит по ночам со своими сверстниками, со своими соучастниками к нам домой, и он ворует различные вещи из наших домов. И он устраивает там всякие беспорядки. Он занимается хулиганством в наших домах. Если ему нужны эти вещи, пожалуйста, мы можем дать. Нам не жалко. Пусть он подойдет, попросит. Но почему он ворует? Ты должен позаботиться о своем сыне. Тогда Нанда Махарадж зовет Кришну. Каная, ты делал это? Зачем ты этим занимаешься? А Кришна смотрит ему в лицо, говорит: папа, я не знаю ничего. Они обманывают тебя. Все это ложь. Я ничего такого не делал. Нанда Махарадж смотрит и не может понять. Такой замечательный сын, как у него, как он может всем этим заниматься? Но был один случай, когда мать Ешода, она сама застала Кришну с таким воровством. No. Но об этом я скажу позже. One day